Добрый день, уважаемые абитуриенты! Кафедра общенаучных дисциплин рада приветствовать вас на дне открытых дверей Дунайского института. Профессиональная деятельность нашей кафедры связана в основном с подготовкой курсантов первого и второго курсов по всем трем специализациям. Знания, которые вы получаете в стенах Дунайского института от наших профессиональных преподавателей – которые работают на современном оборудовании. Это оборудование у нас установлено в специальных интерактивных кабинетах и лабораториях. Кроме знаний в стенах института, вы набираетесь опыта при участии во всеукраинских конференциях, международных конференциях, конкурсах различных мероприятиях, олимпиадах. Наша кафедра очень активно задействована в проведении таких конкурсов. Например, морское дело, мероприятие очень существенное для нашего института, день института, а также ряда олимпиад по базовым дисциплинам. Сейчас мы с вами находимся в одной из лабораторий кафедра общенаучных дисциплин ⁇ это лаборатория физики. Здесь представлен ряд оборудования, с помощью которого вы будете проводить свои лабораторные занятия. Я приглашаю вас, уважаемые абитуриенты, окунуться в этот удивительный и замечательный мир физики. Добро пожаловать в Дунайский институт.